Ну, в соответствии с распоряжением губернатора Днепропетровской области, нами сегодня проведено пожарно-тактическое учение по тушению лесного пожара. Такие учения мы проводим ежегодно, но кроме того, что это на областном уровне учения проводились, а э, такие же учения проводят на районных уровнях, то есть в каждом подразделении совместно с лесным хозяйством. Вот мы постоянно отрабатываем наши действия, действия лесного хозяйства, действия национальной полиции, и если необходимо, Министерство обороны. Сегодня мы отработали слаженность наших действий. Это совместное тушение государственной службы чрезвычайных ситуаций, Министерства обороны, национальной полиции и, конечно же, хозяев данного лесного хозяйства. Это задача, то, стояла сегодня наша служба, на все службы, которые участвовали, справились четко, слаженно, с оценкой, отлично. Нашими сотрудниками главного управления был разработан разработана емкость 20-тонная, где фирма-разработчик ее сделала, установила место для забора воды. Этот модуль мы можем подтянуть в любое место ближе до пожара, что сокращает, значительно сокращает время забора воды пожарных автомобилей. И это влияет на время тушения пожара необходимость этого модуля она очень серьезная, потому что бывают такие случаи, когда от места тушения пожара, вот в лесах в частности, или в экосистемах, до места забора воды значительное расстояние. Были такие случаи, вот как в прошлом году был пожар в Мишурином рогу, где расстояние от пожара, от точки пожара до места забора воды 30 километров. Благодаря такому модулю мы можем его значительно подтянуть до место возникновения пожара, что существенно сокращает время забора воды, площадь пожара, на затраты, которые связаны с пожаром ущерб, который наносит, это существенно сокращает. И благодаря вот областной государственной администрации и депутатскому корпусу э, вчера был проведен тендер, э, два таких модуля уже закуплены, и в ближайшее время такие модули передадутся на главное управление. Это такой модуль для э, емкостью 40 тонн, 40 кубов воды на базе танковой, танковой платформы будет перевозиться, и тот, который модуль сегодня вы видите, 20 тонник на базе э, шаланды. Мы первые в Украине, кто, этим, кто это сделал. И да, я этим горжусь.